верьте, аль не верьте, а жил на белом свете Федот Стрелец, удалой молодец. Был Федот ни красавец, ни урод, ни румян, ни бледен, ни богат, ни беден, ни в парше, ни в парче, а так вообще. Служба у Федота рыбалка да охота, царю дичь да рыба, Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян в огурце. Энтот из Швеции, энтот из Греции, энтот с Гавай, и всем жрать подавай. Энтому омаров, энтому кальмаров, энтому сардин, а добытчик-то один. Как-то раз дают ему приказ чуть свет поутру явиться ко двору. Царь на вид сморчок, башка с кулачок, а злобности в нем, а громадный объем. Смотреть на Федьку, как язвенник на редьку. У Федьки от страха намокла рубаха, в висках застучала, в пузе заурчала. Тут, как говорится, и сказки начало. Царь. К нам на утренний рассол прибыл аглицкий посол. А у нас в дому закуски, пол горбушки да масол. Снаряжайся, братец, в путь, да съест снова нам добудь глухаря, аль куропатку, аль шо кого-нибудь. Не смогешь кого винить, я должен тебе казнить. Государственное дело, ты улавливаешь нить, Федот? Нечто я да не пойму, при моем-то при уму. Чай не лаптем щи хлебаю, соображаю, что к чему. Получается на мне вся политика в стране. Не добуду куропатки, беспременно быть в войне. Чтобы аглицкий посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Слово царя тверже сухаря, пошлет на медведя, пойдешь и на медведя. А куда деваться? Надо, мать. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. Но только все зазря. Ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да и дело к ночи. Хаж с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видеть птица, лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Федот. Вот несчастье, вот беда. Дичи нету и следа. Подстрелю-ка голубицу, хаж какая да еда. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, не хуже и глухаря. Голубица. Ты, Федот, меня не трожь. Пользы в этом не на грош. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне какое мясо, так не мясо. Смех один, Федот. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян, то ли из царских и закон оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица, не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как несешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, за обиды не корить, и играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот, что за притча, не пойму. Ладно, лезь ко мне в суму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Принес Федот горлинку, к себе, значит, в горинку. Сидит не весел, головушку повесил. И есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, в раз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил о птице, лесной голубице. Глядь, а средь горинки, за место той горлинки, стоит красная девица, стройная, как деревца. Красная девица. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся, я супружница твоя. Что молчишь, мил друг Федот, как воды набрамши в рот? Аль не тот на мне кокошник, аль наряд на мне не тот? Федот, на тебе моя душа, век глядел бы, не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я, но не чуть заря, на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря. Хаш на дичи не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, да буду. Чай глухарь, а не бизон. Проходил я цельный день, а удачи хаш бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за ента дело мне оттяпает башку. А такой я ни к чему, ни на службе, ни в дому. Потому как весь мой смысл исключительно в уму. Маруся. Не печалься и не хнычь, будет стол и будет дичь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляется 2 дюжих молодца.
Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. А царь с послом уж сидеть за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна да нянька. И все ждут от Феди обещанной снеги. А на столе пусто. Морковь да капуста, укроп да петрушка. Вот и вся пирушка. Гость скучает, ботфорты качает, дырки на скатерти изучает. Царь серчает, не замечает, как Федьку по матери венчает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры бодейка, тушеная индейка, стерляжья уха, телячьи потроха и такой вот пищи, названий до тысячи, при эдакой-то снеди как-нибудь беседе. Царь, вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюкву? С кожурою али без? Посол. Yes. Царь, вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином али без? Посол. Yes. Царь, вызывает интерес и такой еще разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах али без? Нянька. Постеснялся хоть послаб, аль совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на баб. Царь, ты опять свою дуду? Сдам вас срок, имею в виду. Я ж не просто балабоню, я ж политику веду. Девка Эван подросла, отоща как полвесла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его не зля. Делать тонкие намеки, не всерьез и издаля. Нянька. Да за ентого посла даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюка, чтобы стибрить со стола. Он тебе все ест да ест, а меж тем все ест да ест. Отвернись, он пол России заглонет в один присест. Царь, али рот себе за шеей, али выгоню в зашей. Ты и так мне распужала всех заморских атташей. Дави был гешпанский грант, уж и щеголь, уж и франт. В каждом ухе по бриллианту, чем тебе не вариант? Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь, а от седого у гостя политическая злость. Нянька, как же помню, Янтад Грант был пожрать большой талант. С головою влез в тарелку, аж заляпал жиром бант. Что у Гранда не спроси, он как попка си да си. Ну а сам все налегает на селедку и васи. Царь, я за линию твою в Соловках тебе сдаю. Я с тобою не шуткую, я серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон. Да кто не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Нянька. Да уж ян-то твой барон был потрескать не дурен. Сунь его в воронью стаю, отберете у ворон. С виду гордой я, да я. А прожорлив, как свинья, дай солому съесть солому. Чай чужая, не своя. Царь. Ну, шпионка. Дай-то срок, упеку тебе во строк. Так-то я мужик не злобный, но с вредителями строг. Вот скажи мне, слов не трать, где царевне мужа брать? Чай сама дурында видишь, женихов у ей не рать. Кабы здесь толпился полк, в пререканиях был бы толк. Ну а нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Царевна, коли ты в России власть, так и правь России всласть, а в мою судьбу не суйся. И в любовь мою не власть. В доме энтих атташе посту штук на этаже. Мне от их одеколону аж не дышится уже. Царь, коль любовь и вправду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под ентет интерес сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Царевна, сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь, индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец и дошло бы до колец, кабы вдруг меня посватал твой Федотушка, стрелец. Царь, цыц, дуреха, замолчи, тесту место у печи, ну-ка марш в свою светлицу и сольфеджию учи. А коварного стрельца, наглеца и подлеца я плетьми да батагами в раз отвожу от дворца. Был у царя генерал, он сведения собирал. Спрячить рожу в бороду и шась по городу. Вонюхивает собака думающих инако. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики.
Как чего услышать, в книжечку запишите. А в 7 аккурат к царю на доклад. Царь. Что не весел, генерал? Али корью захворал, али брагою опился, али в карты проиграл, али армия мала, али служба не мила, али в пушке обнаружил повреждение ствола. Докладай без всяких враг, почему на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куды, чего и как. Генерал. Был я даве у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день, ей-ей, не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того, гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь. Обошел меня стрелец. А ведь знал, что я вдовец. Ну-ка с мигом енту кралю мне доставить во дворец. А коварного стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Генерал. Умыкнуть ее не труд. Да народец больно крут. Как прознают, чья затея, порошок тебе сотрут. Дерзкий нынче стал народ, не клади им пальца в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Царь, ты у нас такой дурак по субботам, али как? Нечто я должен министру объяснять любой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну, а я уж тут как тут награжу тебе за труд. Кузнецам дано задание. Орден к завтра ему скуют. Цельный день генерал ум в кулак собирал. Все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. Да в башке мысли от напряга скисли. Думал, думал, ничего не надумал. Вспомнил на досуге об старой подруге. Бабе-яге костяной ноге. Пойду-ка к ней, она поумней. А та, середь дубравы, собирает травы. Варить всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла, соскучилась в глуши без родственной души. Баба-яга, ты чего это сам не свой? Ни румяной, ни живой, а ли швед под Петербургом, а ли турок под Москвой. Съешь осиновой коры, избодрись до поры, чай не химии какая, чай природные дары. В ейном соке, генерал, есть полезный минерал. От его из генералов ни один не помирал. Генерал. Полно, бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить, да к молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив да скор, что с царем вступает в спор, пусть он к завтра ему добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Ну, а коли не добудет, то добытчика вина. Генерал, ай да бабка, ай да спец. Вот и хлопотом конец. Хошвынай тебе и ступай до министром во дворец. Но ни с немцем не лады, далеко ли до беды. А с тобой я готовый хош в разведку, хош куды. За добро плачу добром. Хош куницей, хош бобром. А не хош могу монетой, златом, али серебром. Баба-яга, полно голубь, не греши. Убери свои гроши. Я ведь энто не для денег. Я ведь энто для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай и мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Зовет царь стрельца, удалого молодца, и шо не дал задания, а уж сердит заранее. Руками сучить, ногами стучить, очами вращает, в общем, стращает. Царь, раздобудь к утру ковер, шитый золотом узор. Государственные дела, расшибись, а будь добер. Чтоб на нем была видна, как на карте вся страна. Потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не смогешь, чего хочу, на башку укорочу. Передам тебе с рассветом прямо в лапы палачу. Пришел Федот домой, от горя немой. Сел в уголок,
глядит в потолок, ясные очи слезой заволок. Маня есть кличить, а он шею бычит. Ничего не хочет, супится да хнычит. Маруся, ты чего сердит, как еж? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела, али студень нехорош, Федот? Да какая там еда, царь лютует, прям беда. Нет на ентого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь кричить ковер, шитый золотом узор, шириной во всю Россию, в 100 лесов и в 100 озер. Маруся, не печалься и не хнычь, пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются 2 дюжих молодца. Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Наутро Федот у царевых ворот пришел на прием, и ковер прием. Царь удивился, аж икрой подавился. Злоба его точить, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Федот, ты вчера спросил ковер? Ну так я его припер. Все согласно договору, и рисунок, и ковер. Вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Царь, ай да ухарь, ай да хват. На скольких же ты жена? А ли ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебе, Федот, жена хаш умна, да все же одна. А соткать такое за ночь, их дивизия нужна. Федот, аль ковер не тешит взор, аль не тот в ковре узор? Ну, так я его подмышку, да и кончен разговор. Чтоб не зря пропасть трудам, я купцам его продам. И пущай он из России уплывает в Амстердам. Царь, мне обогреть тебе плетьми, 4 или 5, чтобы ты не изгалялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон чту порядок и закон, вот тебе пятак на водку и пошел отсюда вон. Вызывает царь генерала, штырь ему взобрала. У царя рожа на свеклу похожа, а когда он красный, он на руку опасный. Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. Лента генерал на себе проверял, сначала сказки ходить в повязке. Царь, ну, браток, каков итог? Обмешулился чуток. Только сей чуток потянет лет примерно на 5. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах. Вот у Мишка и поправишь на казенных ты харчах. Генерал, упеки меня во срок, на какой угодно срок. Все одно сия наука не пойдет мне дурню впрок. Мне бы саблю до коня, да на линию огня. А дворцовые интрижки энто все не про меня. Царь, ты мне, ваше благородь, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота обороть. Ну а будешь дураком, не ищи вины ни в ком. Я тебе начищу рыло лично ентим кулаком. Зря генерал руки потирал. Не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге, а в башке слышка, но хоть бы мы слишком. Думал, думал, ничего не надумал. Как ни крутись, без еги не обойтись. Поперся опять в Дубраву искать на Федьку управу. Баба-яга, ты чего опять смурной? Что причиной, кто виной? Аль гешпанец гоношится, аль француз пошел войной. Вот из плесени кисель. Чай не пробовал досель, так и спей, в раз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато сымает дрожь. Будешь к завтраму здоровый, если только не помрешь. Генерал, я опять насчет стрельца. Нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер, всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Он на вид хожи простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством так твою растат. Баба-яга, колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, ага, вот что вызнала яга. Пусть он сыщет вам оленя, чтобы золото рога. Обыщи весь белый свет, таковых в природе нет. Это я тебе, голуба, говорю, как краевед.
Зовет царь стрельца, удалого молодца. Не успел наш Федот утереть с рожи пот, а у царя-злодея новые затеи. Царь бурлит от затей. Ну, а Федька потей. В общем, жизнь у Федьки хуже горькой редьки. Царь, ну-ка, сбрось хандру и лень и в дорогу сей же день. Государственное дело. Позарез нужен олень. Да ли ты, царю слуга, путь за горы, за луга, и сыщи мне там оленя, чтобы золото рога. Не гунди и не перечь, а поди и обеспечь. А не то в момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Пришел Федот домой, сопли бахромой. Сел у окна, в глазах пелена. Жена красавица на шею бросается, а он к жене и не прикасается. Сидит, плачет. Горюет, значит. Маруся, ты чего глядишь сычом? Аль печалишься об чем? Аль в солянке мало соли, аль бифштекс недоперчен. Федот, да какой уж там обед? Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ним держать ответ. И этот царь лютей врага снова шлет меня в бега. Отыщи, кричит, оленя, чтобы золото рога. Маруся, не печалься и не хнычь, есть печали и опричь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. На утро Федот у царевых ворот пришел на прием, и олень прием. У царя от гнева заколола слева. Раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидеть, зевать, злобу скрывает. Федот, чай заждался? Добрый день. Глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя, так вот тебе олень. И заметь, рога наем, так и пыхать огнем. От него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Царь, тех оленей ты не ври. Нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде. Их от силы штуки три. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад? А ли ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Федот, ну даешь, ядрёна вошь. И олень-то ли не можешь? А вчерась мытарил душу, вынь оленя да положь. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там, но ничьи у власти, тот-то парень будет рад. Царь. Ты мне, Федька, ян-то брось, аль с башкою будешь врозь. Я твои намеки вижу исключительно насквозь. Ну да ладно, запрестишь, разве черт-то не простишь. На тебе пятак на водку и катись, куда хотишь. Вызывает царь генерала, аж напрям из-под одеяла. Генерал в панике ищет подштаники, понимает, зовут не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черной от злости. Как ворон на погости. Царь, сколь не бился ты, милок, не попал Федот в селок. Об тебе уже составлен официальный некролог. Только надобно решить, как верней тебе решить. Оглаушить канделябра, аль подушкой задушить. Генерал, оплошал я, государь. Вот те сабля лично вдарь. Только больше, чем Федотом, мне мозги не скипидарь. Что дурак, не обессудь. У меня иная суть. Мне куда-нибудь в атаку, аль на штурм куда-нибудь. Царь, ты с мечом-то боевой, только вот чего усвой. Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну а будешь так же скор, как ты был до ентих пор, я тебе, коровья морда, сам пристрою. Под топор. Наш дурак снова ум напряг. А и было того ума невеликие закрома. Думал, думал, ничего не надумал. Свистнул псов ораву и к еге в Дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала. Но опомнилась и вернулась. Как бы хуже не обернулась. Баба-яга, ты чего это не в себе? Он и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй, а заячий помет. Он ядреный.
он проймет. И куды целебнее меду, хаш по вкусу, и не мед. Он на вкус хаша и крут, не съева бывает, мрут. Но какие выживают, те до старости живут. Генерал, ты мне, бабка, не крути. Ты изысковой пути, ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты яга, а не вышла нифига. Только ты не притворяйся, будто на ухо туга. Ты башку себя продуй, да потщательней колдуй. Наш Федот, как оказалось, не такой уж обалдуй. Баба Яга, вообще-то я хитра, в смысле подлости нутра. Но чего ты мне сегодня не колдуется с утра? Все и колит, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себе энцефалит. Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине. Словом, раз такое дел, я вообще на бюллетне. Генерал, захворала? Не беда. Съешь лягушку из пруда. Нет надежнее медицины, чем природная среда. И морочить мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подлючесть на работу напряги. А полезешь на рожон, выну саблю из ножен. Ты, хаша, мне и подруга, но порядок быть должен. Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трою сбоку ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Ай, пусть Федот проявит прыть, пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись. Дело верное, кажись. Вот уж ентово задание ты не выполнишь ни в жизнь. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Опять поручение государственного значения. Да когда же кончится ента мучение? А меж тем сказки далеко до развязки. Царь, исхитрись-ка мне добыть то, чего не может быть. Запиши себе название, чтобы в спешке не забыть. А не выполнишь к утру, порошок тебе сотру. Потому как твой характер мне давно не по нутру. Так что нечего губы дуть, а давай скорее в путь. Государственные дела. Ты ухватываешь суть? Пришел Федот домой, жутче смерти самой. Кинулась Маня, а он ноль внимания. Будешь в печали, коли смерть за плечами. Маруся, ну-ка с душу мне излей. Отчего ты черта злей? Аль в салате по-милански не хватает трюфелей? Федот, я твою, Марусь, меню исключительно ценю. Только жизнь мою, Маруся, загубили на корню. Что мне делать, как мне быть, как беду мою избыть? Приказал мне царь доставить то, чего не может быть. Маруся, не печалься и не хнычь, стоит только кинуть клич. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Извиняемся, хозяйка, это дела не про нас. А бы схемку, а чертеж. Мы б затеяли вертеж. Ну, а так ищи, сколь хочешь, черта лысого найдешь. Где искать и как добыть то, чего не может быть? И чего ж на свете нету, сколько землю не копыть. Маруся, не взыщи, мил друг Федот, невелик с меня доход. Знать, судьба тебе, соколик, самому идти в поход. За границей не блуди, в чистоте себе блюди. В разговоры не мешайся и знакомств не заводи. Избегай кривых дорог, избегай пустых морок. Думай больше о здоровье, ешь сметану и творог. Федот, ты, Марусь, того не трусь. Образуется, Марусь. Сполню царское задание и целехоньким вернусь. Без меня не унывай. Чаще фикус поливай. Хошь играй на балалайке, хошь на пяльцах вышивай. Ну, а сунется такой, кто нарушит твой покой, мне тебе учить не надо. Сковородка под рукой. Ушел Федот в заморский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец в царево дворец, доложит, что стрельцу в конец. Уж и дырку для ордена просверлил толстомордина. Царь, хороша ль, плоха ли весть?
Докладай мне все как есть. Лучше горькая, но правда, чем приятная, но лесть. Только если энта весть снова будет, не бог весть, ты за едокую правду лет на 10 можешь сесть. Генерал, докладаю, чуть заря Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от него, от упыря. Вот пущай он паразит по морям и ягозит. Нам с тобой энту харю больше видеть не грозит. Царь, ну-ка, снянька, подь сюды. Принимайся за труды. Рви из темечка волосья те, которые седы. А какие не седы, те расчесывай в ряды. Да полегше гребешком-то у меня там не сады. Нянька, что ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя ж тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена. Царь, хош волосьев я лишен, а жениться я должен. Шах персидский тоже лысый, а имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Нечто я в интимном смысле и одну не потяну. Нянька, да кушаха-то видать, есть и силушка, и стать. А тебе, сверчок ты дохлый, с-под короны не видать. У тебе в твои лета силы все-таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе уж больше 100. Царь, ну и что, что больше 100? Лишь бы кровь была густа. Говорят, в любви покорной все буквально возраста. Так что, нянька, хошь не хошь, и я на дело гош. Коли все любви покорны, так и я покорный тож. Нянька, ты, дружок, из тех мужей, что безвреднее ужей. И газять, они кусают. Не сказать еще хужей. Чтоб чужую бабу скрасть, надо ж пыл иметь и страсть. А твоя сейчас задача на кладбище не попасть. Царь поворачивается к присутствующему здесь же генералу. Царь, ну, а ты чего молчишь? Да медальками бренчишь. А не видишь, как поганят государственный престиж? Нянька гнет меня в дугу, а министр не гугу. Ты у нас по обороне, вот и дай отпор врагу. Генерал, да кить бабе-то суды про мужчин всегда худы. Ты в себе не сумлевайся, ты любовник кашкуды. Гордый профиль, твердый шаг, со спины так чистый шаг. Только сдвинь корону на бок, чтоб не висло на ушах. Царь поворачивается к няньке. Царь, вот министр мне не враг. Все как есть, сказал, без враг. А ведь он, мужик, не глупый, не гляди, что он дурак. Оттобе ж один бедлам, стыд царю, конфуз послам. Я давно интересуюсь. Ты не засланный к нам? Едет царь к мане оказывать внимание. Сам в карете сидеть, деколоном смердить. За царем свита напудрена завита, за свитую сундук, казинаки и фундук. Все честь по чести. Едет царь к невесте. Царь, по заданию царя Федька отбыл за моря. В общем, я его отсюда сплавил, проще говоря. Чтоб не бедствовать одной, становись моей женой. А чего? Мужик я видный и на ласку заводной. Марусь, не успел еще Федот шагу сделать от ворот, а уж вороны слетелись на Федотов огород. Царь, ты мне, девка, не дури. Предлагают, так бери. Чай к тебе не каждый вечер ходят вдовы и цари. Сей же час, я говорю, собирайся к алтарю. Очумела от восторгу, так нюхни на шитырю. Маруся, ты уж лучше, государь, за другими приударь. Мне ж забота ждать Федота, да глядеть на календарь. Царь, полна девка, слухи врут. Ждать стрельца напрасный труд. Он в каком-нибудь Гонконге жрет какой-нибудь грейпфрут. Ты сама, дуреха, взвесь. Он-то там, а ты-то здесь. Нет топереча Федота. Был Федот, да вышел весь. Маруся, хош секи меня бичом, хош руби меня мечом, все одно твоей супругой я не стану ни почем. Царь,
Ты, Марусь, меня не зли. И конфликт со мной не дли. Мне на медне из Парижа гильотину привезли. В свете сказанного мной лучше будь моей женой. У меня ведь тоже нервы. Я ведь тоже не стальной. Маруся, уходи под столы прочь. И в мужья себя не прочь. Не уйдешь, так я могу и сковородкою помочь. Царь, эй, рабеты, у дверей! В кандалы ее скорей! Он-то шо еще за мода сковородками царей? Вот помайся в тюрьме и поправишься в уме. Сколь ты, девка, не кабенси, а поженимся к зиме. Маруся, изловить меня балда. Много надобно труда. До свидания, друг мой ситной. Может, свидимся когда. Маруся превращается в голубицу и улетает. Проплавал Федот без малого год. Тревожится Федот, время-то идет. Решил без истерики, съезжу до Америки. Плывет Федот меж бескрайних вод. Впереди закат, позади восход. Вдруг средь похода спортилась погода. Не было напасти, и нате, здрасте, корабль хрясь и распался на части. Прошла гроза. Открыл Федот глаза, лежит на волне, невредимый вполне. Видеть островок, торчит, как поплавок. Добрался до берега, думал, Америка. Вынул карту, сверю-ка, а нет, не Америка. А остров Буян, будь он окаян. Может, в карте какой изъян? Сидит Федот и кает, обстановку вникает. Федот. Сколь по прихоти царя я не плавал за моря, не видал паршивее места, откровенно говоря. Ну и остров, прям тоска, сплошь из камня до песка. И доколь хватает глазу, ни речушки, ни леска. Да оно бы не беда, кабы тут была еда. Окажись тут лебеда бы, так сошла бы лебеда. Голос. Кто охочий до еды, пусть пожалует сюды. У меня еды навалом, у меня ее пуды. Вот, к примеру, получи прямо из печки калачи. Вот жаркое из индейки, вот компот из алычи. Вот колбасы, вот сыры, вот полцентнера икры. Вот карибские омары, вот донские осетры. Федот. Это что за чудеса? Это что за голоса? Тут и спрятаться-то негде, океан до небеса. Окажи, хозяин, честь. Покажись, каков ты есть. Неприлично как-то гостю в одиночку пить да есть. Чай на острове твоем, веселей скучать вдвоем, где картишки раскидаем, где по чарочке нальем. Голос. Я бы рад, да мой портрет для меня и то секрет. Сам порою сумлеваюсь, то ли есть я, то ли нет. У меня забот не счесть. Есть еда, да нечем есть. Есть табак, да нечем нюхать. Есть скамья, да нечем сесть. Так устал за тысячу лет, что не в радость белый свет. Думал было удавиться, так опять же шеи нет. Ай да встреча. Стало быть, я сумел тебе добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Чем тоскуя до хандря, жизнь расходовать зазря. Может, сплаваешь со мною до российского царя. Прогуляйся, освежись, с белым светом подружись. Что за жизнь без приключений? Просто ужас, а не жизнь. Голос. Я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к пчелам в улей, лишь бы только в коллектив. Прикажи их аж куды, хоть на добычу руды. Буду вкалывать за даром, без питья и без еды. Я к любому делу гош, я в любые двери вхож. Я тебе что хошь достану, хоть подкованную вошь. Вошь оно, конечно, что ж. Вошь оно не неплохо тож. Но на ян ты насекомый далеко не уплывешь. Раздобудь мне лучший флот, али лодку, али плот. Раз уж ты такой искусный в этом деле полиглот. Нам с тобой часам к пяти надо быть уже в пути, потому как нас в России заждались уже, поди. А царь меж тем не теряет времени, принимает посла людоедского племени. Лондон и Париж смазали лыжи, царю остались послы пожиже. Царь перед послом так и скачет козлом. Мол, вот тебе дочка, бери ее и точка. Знать, дела уж совсем худы, раз дошло до такой беды. Ну да ладно, бывает и хуже. Лишь бы девка была при муже. Царь, добрый день, веселый час. Рады видеть вас у нас. Very good, салам алейкум, бонасера, вас издаст. Кто вы родом, сколь вам лет? Вы женатый или нет?
Не хотите ли с нашей фройлен покалякать, тет-а-тет? Нянька, перед кем ты, старый бес, тут разводишь политес? Твой посол, я извиняюсь, третий день как с пальмы слез. Будь наем хотя бы картуз, не такой бы был конфуз. А наем же из одежи ничего, помимо бус. Царь, ты шпионка, энто факт. Что не брякнешь, все не в такт. Ты ж со всею за границей мне порушила контакт. Я годами жду гонцов, а она их из сенцов. За кого ж тогда царевну отдавать в конце концов? Нянька, ты взгляни ему в лицо. Уши врозь, носу кольцо. Да и кожа вся рябая, как кукушкино яйцо. Даже я, чего скрывать, не легла бы с ним в кровать. Так неужто нашу девку за такого отдавать? Царь, коли шансы на нуле, ищут злато и в зале. Девка тоже, в смысле, рожей. Далеко не крем-бруле. Ей сойдет теперь любой, хаш горбатый, хаш рябой. Потому как и рябые к нам не ломятся гурьбой. Нянька, так ведь он из диких мест. О, смотри, чего он ест. Помнишь вазу из топазу? Слопал ирод, вот тебе крест. Кабы он просил злодея лососины до груздей, так ведь жрет, чего попало, от фарфору до гвоздей. Царь, что не просить он в гостях, все неси ему в горстях. Чай у нас нехватки нету, ни в фарфоре, ни в гвоздях. Коль лосось ему претит, пусть он жрет, чего хотит. Ты подсунь ему на пробу колчедан и апатит. Нянька, да послы им дай хашьят, на халяву все съедят. Может, он и безопасен, но пущай за ним следят. Ты скажи ему, как тесть, жри, мол, все, но знай, мол, честь, потому как он в запале и супругу может съесть. Царевна, чтоб с таким да выйти в свет, ну уж, дудки, ну уж нет, он и так-то неказистый, да кошо и людоед. Да пущай он троглодит, всю меня озолотит. Никакой ответной страсти он во мне не возбудит. Царь, ты посла-то отзови, да побудь с ним визави. А обтерпись, Симоненька, там дойдете до любви. Если энто троглодит, твою внешность разглядит, он навеки потеряет к людоедству аппетит. Год прошел, другой идет. Воротился домой Федот, а дома-то и нет. Торчит один скелет. Балки да стропила, да кругом крапива, а под карнизом комочком сизым свернулась птица, лесная голубица. Федот, ну-ка, женушка, давай, стол для мужа накрывай. Доставай-ка из духовки порумяньше каравай, наливай ядреных щей, пожирней да погущей. Я кощея стал тощея от заморских овощей. В цельном доме никого, кроме ветра одного. Подозрительное дело, не случилось ли чего. Голубица превращается в Марусь. Голубица. С возвращением, Федот, долго ж длился твой поход. Знать, забыл свою Марусь, что не ехал цельный год. За границей-то поди развлечений пруд пруди. Приглядел, небось, подружку, да пригрелся на груди. Федот. Повидал я белый свет, Жозефин и Генриет, но таких, как ты, красавец, среди их Маруся нет. А ходил я за моря, хаш и долго да не зря. Сполнил все-таки задание хитроумного царя. Маруся. Кабы ведал ты, Федот, на кого ты тратишь пот, так и шагу бы не сделал от родимых-то ворот. Ты уехал, он срамной стал ухаживать за мной. Уговаривал охальник стать явойною женой. Федот, да неужто? Ах, злодей! Вот и верь теперь в людей. Вот и стой за честь мундира. Вот за службу и родей. Ну да ладно, я ему растолкую, что к чему. Я его до самых пяток распишу под хохлову. Хватит делать дураков из российских мужиков. Мне терять теперь нечего, кроме собственных оков. Осерчал Федот,
созвал честной народ, решили соседей пособить Феде. Фрол взял кол, Устин взял дрын, Игнат взял ухват, Егор взял топор, и все за Федотом к царевым воротам. А навстречу им генерал, черт бы его подрал, подскочил бочком, поводил зрачком, произвел догляд и к царю на доклад. Генерал, там собрался у ворот, ян-то как его, народ. В общем, дело принимает социальный оборот, а всему виной Федот, ян-то он мутит народ, подбивает население учинить переворот. Царь, ну а ты у нас на кой? С острой саблей такой. Мы ж зато тебе и держим, чтоб берег царев покой. А после дождя в четверг дам еще медальку сверх. Только ты уж постарайся, чтоб народ меня не сверх. Генерал, ишь, медаль, большая честь. У меня своих не счесть. Весь обвешанный, как елка, на спине и то их шесть. Охранять тебе от бед мне теперь резону нет. Ты за собственную подлость сам должен держать ответ. Дурил и сдурил, а как заговорил. Хошь излиться, царя, попробуй вдать. Не такое время, чтобы бить в темя. Вышел царь на крыльцо, сделал строгое лицо, а на площади народу вся Россия налицо. Царь. Энто как же вашу мать, извиняюсь, понимать? Мы ж не Франция какая, чтобы смуту подымать. Кто хотеть на Колыму, выходи по одному. Там у вас момент наступить, просветление в уму. Федот, что касается ума, он светлёхонек весьма. Слава богу, отличаем незабудку от дерьма. Ты по что меня скорей отослал за 100 морей? Не за тем ли, чтоб жениться на супружнице моей? Царь, это где же ты, злодей, набрался таких идей, чтоб клепать чего попало на порядочных людей? Да к лицу ли ян-то мне приставать к твоей жене? Вот и шли вас, обормотов, в заграничные турне. Федот, ты не больно-то серчай, мы к тебе чай не на чай. Ну а будешь гоношиться, съезжу в рыло, невзначай. А тебе о подлеце слава аж в Череповце. И всему народу в душу наплевал в моем лице. Царь, зря ты, Федя. Для меня мой народ, моя родня. Я без мыслей об народе не могу прожить и дня. Утром мажу бутерброд, сразу мысль, а как народ? И икра не лезет в горло, и компот не льется в рот. Ночью встану у окна и стою всю ночь без сна. А все волнуюсь об России, как там бедная она. А виновник генерал, интриган и аморал. И Антон коровья морда честь царева обморал. Пусть он выйдет, где он там? Я сейчас ему задам, я сорву с его медальку, да медалькой по мордам. Появляется генерал. Генерал, что вы, братцы, я ж за вас потерял в атаке глаз. Не ж-то я когда посмею, супротив народных масс. Не сумел, не устоял, не имел, не состоял. Не был, не был, не был, не был, даже рядом не стоял. Оправдаю, отслужу, отстрадаю, отсижу. Угнетающей верхушке больше не принадлежу. А виновница, яга, нет опаснее врага. Перед ней сам Горыныч, так не змей, а мелюзга. Ну-ка, где ты, ягоза? Посмотри людям в глаза. Лично я не удержусь, а врежу с саблей 2 раза. Появляется баба-яга. Баба-яга. А я фольклорный элемент. У меня есть документ. Я вообще могу отсюда улететь в любой момент. За жару ли, за пургу, все бронять меня коргу. А во мне вреда не больше, чем в ромашке на лугу. Ну, случайно, ну, шутя, сбилась с верного путя. Да ведь я дитя природы, хоть дурное, но дитя. Аль судить, да тех двоих соучастников моих, ян-то я по виду нечисть, а по сути чище их. Федот. Ну и ушлый вы народ,
аж на оторопь берет. Всяк другого мнить уродом, несмотря что сам урод. Каш вообще российский люд на расправу и не люд, но придется мне, рабяты, учинить над вами суд. Царь, пощади меня, стрелец. Я мерзавец, я подлец. Я сошлю себе в Воронеж, я сошлю себе в Елец. Только не на Магадан, энто мне не по годам. Я пока туда доеду, опасаюсь дуба дам. Генерал, сознаю свою вину, меру, степень, глубину. И прошу меня направить на текущую войну. Нет войны, я все приму. Ссылку, каторгу, тюрьму. Но желательно в июле и желательно в Крым. Федот, мы посадим вас в бадью, кинем в море и одью. Обойдетесь и бадьёю, не давать же вам ладью. И неси вас океан аж на остров на Буян. Ну, а чтоб не одичали, вот вам личный мой баян. Правда, он моя вина, не играет, не рожна, но какая-никакая, а культура вам нужна. А теперь, честной народ, вынь-ка рожа из ворот. Чай у нас не панихида, а совсем наоборот. Нам теперь не слезы лить, песни петь да меды пить. Ну-ка, стань передо мною, то, чего не может быть. Голос. Я давно уж тут стою, у крылечка на краю. Жду, пока мести закончишь совещанию свою. Федот, угости, честной народ, от заморских-то щедрот. Чай не таковской пищи, отродясь, не брали в рот. Ставь на скатерть все подряд. Шоколад и мармалад, и голландскую грудинку, и чухонский сервелат. Не забудь швейцарский сыр, тот, который весь из дыр. Пусть лежит на всякий случай, специально для придир. Ну, а коль попросит кто? Брашки, граммов эдак 100. Ничего. Сегодня можно. Слава богу, есть за что. Был и я на том перу, ел зернистую икру. Проф ел плов, Филат ел салат, Устин ел галантин. А Федот-стрелец съел соленый огурец. А как съел он огурец, тут и сказки конец. А что сказка дурна, то рассказчика вина. Изловить бы дурака, да отвесить тумака. А нельзя никак, ведь рассказчик-то дурак. А у нас, спокон веков, нет суда на дураков. Thank you.